творческих успехов, любви и большой-большой удачи во всем. Желаю быть любимыми и любить. И побольше благодарных клиентов. Хочу всем пожелать в новом году терпения и семейного благополучия, и, конечно же, очень большого-большого всем женщинам женского счастья. Я бы хотела пожелать всем в наступающем году счастья, любви, чтобы ваши желания и мечты исполнились, чтобы вы не боялись мечтать и желать, и чтобы удача сопутствовала вам во всех ваших делах. Окей, желание в следующем году. Сейчас у меня такое чувство в мире, мы потеряем, что люди не уважают друг друга как человека. И я хочу понимать, что разности – это важно, и мы равноправие. Но сейчас так много такой тенденции в мире, что суваицематтомусь, я не знаю это слова по-русски, но я надеюсь, что в следующем году больше было бы суваицевайзунта. Это моя желание. Я желаю всем ярких и незабываемых моментов, и пусть все мечты воплощаются в реальность. В следующем году я желаю всем счастья, любви и здоровья. У меня все банально. Мир во всем мире. В 2016 году я всем желаю любви. От начала до конца. До конца. Ура! Все остальное будет. Желаю творчества. И много денег. Для всех. Будьте счастливы, любимы и здоровы. В следующем году я желаю любви, нежности и радости всем, всем, всем. Paljon luovuutta kaikille ja myös paljon rahaa.